Да будет жизнь твоя для всех других отрадой. Дари себя другим, как гроздья винограда. Но если нет в тебе такой большой души, то маленькая пусть сияет, как лампада. Не огорчай людей ни делом, ни словцом. К любой людской тоске прислушиваться надо. Болящих исцеляй, страдающих утешь. Мучения земли порой жесточе ада. Ты будь твоей юности, как зверя, украси. Отцу и матери всегда служи отрадой, не забывай о том, что мать споила нас. Отец же воспитал свое родное чадо. Поэтому страшись беспечности своей, в их старые сердца пролить хоть каплю яда. К тому же минет час, ты старцем станешь сам. Не нарушай же, брат, священного уклада. Итак, живи для всех, не думай о себе, и жребий твой блеснет, как высшая награда.